Всем здорово! Сегодня мы рассмотрим, как выжить в лесу зимой и как разжечь зимой в лесу костер. Сейчас, как вы видите, все замерзло, все в снегу, все кусты в снегу, но я попытаюсь разжечь. Надо поднабрать еще веток. Я не предусмотрел тот факт, что выпал снег, и на сене, на всех маленьких веточках и на дровах оказался такой вот снег, наледь такая снежная, из-за которой я сразу понял, что просто так у меня разжечь костер не получится. В общем, смотрим, что дальше получилось. Замерзло. Все вот в таких. Покрылось все инеем, снегом. Разгорится или нет. Посмотрим сейчас. Сначала надо набрать вот таких мелких веток, а потом крупных. Стал я поджигать сено, но не тут-то было. Как я не пытался его поджигать, сено не загоралось. Ну, потому что оно было покрыто вот этим инеем снежным. И тогда я понял, зря я не взял с собой бумагу. Надо было брать. Ну чё ж, я всегда, в принципе, без бумаги разжигал костер-то. Береста. Ну, береста в этих краях-то особо не водится. Но теперь после этого раза буду брать с собой бумагу в следующий раз. То мало ли что. Вроде что-то горит. Может и разгорится. А может и нет. Но георгиевская ленточка помогла. И тут я начал находить в портфеле то георгиевскую ленточку, то какую-то веревку капроновую. Сжег свою маску, в которой я ходил в магазин. Еще что-то там сжег, уже не помню. Но это фиаско. Я так и не смог ничего разжечь. В общем, смотрим дальше. Что было дальше? Одна из последних моих попыток. Я нашел у себя в рюкзаке еще какую-то туалетную бумагу и попытался разжечь костер в какой-то раз, уже не знаю в какой. И тут пошел дым, и я уже было поверил, что я что-то сейчас разожгу, но нет. Дым шел, но костер так и не разгорался. Все чаще и чаще разжигая костер, я понял, что дело не пахнет керосином. И я тут понял, что меня ждет через неделю реванш. Будет реванш, когда я соберу с собой всю свою бумагу дома, но не туалетную, обычную, и попытаюсь снова разжечь костер. Но не тут-то было. Через неделю... Что там у нас через неделю? У нас через неделю +3 в январе. Вы чё? Чё там? 12 месяцев, что ли, разбушевались? Там кому-то подснежники понадобилось собирать. Ну, в общем, смотрим дальше.
А что смотрим дальше? Я просто собрался и ушел домой. В общем, неделю спустя. А чё неделю спустя? Я вспомнил, у меня же камера села. А запасную батарейку я не стал вставлять. Думаю, что запасную батарейку вставлять, если все уже ничего снимать не буду. Вот сейчас уже все, точно все. Неделю спустя. Пацаны, всем здорово. Погода сегодня испортилась, капец, думал нормально что-то сегодня отснять, а погода испортилась, +2 только. Неделю назад было, я не помню, -10, по-моему. Была погода еще такая нормальная. А еще неделю назад было -20. Ну ладно. У нас сегодня по плану такой должен быть зимний видос, но в связи с погодой он получится как будто весенний или осенний. Ну вот так вот погода подводит, как всегда, когда хочешь что-то нормальное отснять. Как у Макса все из металлокопа на канале. -37, а у нас +2. Ну ладно, погнали. Сугробы не маленькие, почти по колено. Тогда неделю назад я вышел в эти места, чтобы разжечь костер. Но была пурга, и все сено замело, и оно стало сырое, и я не разжег костер. Сегодня будет такой реванш, по которому я буду разжигать костер сегодня. Я решил тогда не брать с собой ничего, думаю, сеном разожгу, но не разжег. Сейчас я вставлю небольшой фрагмент из этого видео, выкладывать я его не стал, потому что костер не разжег, думаю, ну ладно. Сейчас тут найдем мои дрова, которые я заготовил, и будем разжигать костер. Куда идем мы с пятачком? Большой-большой секрет. И не расскажем мы о нем. И нет, и нет, и нет. Вот эти дрова, которые неделю назад я не смог разжечь, ну потому что была пурга и замело все сено. В принципе, и сено-то и сейчас сырое. Я взял с собой бумагу, не знаю, блин, они все дрова сырые. А вот это сено, в принципе, его можно выкинуть. Хотя оно вот тут еще сухое даже сохранилось, так что может быть не зря оно тут лежало. А вот это вот можно выкинуть. Это уже не пригодится. Может быть, сейчас еще что-нибудь наберу. Так, палки пригодятся. Все сырое, возможно, и сегодня не получится костер разжечь, потому что все сырое. Ну ладно, но я попробую. У меня есть газета. Борская правда? Тут бумага. Попробуем. Разжечь. Наступил тот самый момент, когда я начал разжигать костер. Блин, рюкзак рядом лежит, не загорелся бы он. И вот бумага начала гореть. Это горит бодро. Да, газета горит бодро. Но дрова все сырые, не знаю, как что получится или нет. Получится.
Вон сколько дыма. Дыма без огня не бывает. Тут еще какая-то бумага пошла в ход. И я начал кидать бумагу, кидать, подбрасывать ее вверх, воздух подбрасывать ее, то есть костер подбрасывать. Это фиаско. Даже газета не догорела. И тут я понял, что старый костер воскресить не получится, и нужно его переложить. Собственно, чем я и занялся, переложением костра. И это оказалось удачной идеей. Даже дымится. Перчатки. Перчатки тоже пошли в ход. Собственно, они, наверное, явились ключевым розжигом костра. Сначала мелочь. Ух! Но вся сырая. Полностью. Под такое дело береста бы нужна, но береста в этих краях не водится. Все дрова сырые. Ну, так вот. Надо было из дома что-то сухое брать. Не полностью все сырое. И тут свершилось, костер разгорелся, ну дальше, а сами вы все увидите, дальше я там попью чаю, еще слеплю снеговика потом, попозже, чуть-чуть. Бумаги нет больше. Если разгорится, значит хорошо. Если не разгорится, значит не разгорится. Но вроде пока идет. Было бы сухо, он бы давно бы уже разгорелся. Но вот так вот. В сырую погоду, когда нет щепочек, топора и бересты, сложно разжечь костер. Но можно. Все, костер разгорается. Теперь уже я точно уверен, что он разгорится. Сейчас остается только побольше дров сюда накидать и все. Напряженка с сухими дровами. Колбасы дома не было, поэтому взял просто хлеб. С чаечком сейчас попью. Можно сказать, что миссия комплит. Да. Конечно, неудобно костер разжигать, когда все сыро вокруг. Надо искать более удобное место, где побольше дров.
Это типа такой снеговик. Пока снег липкий, можно лепить. Да, давно я не лепил снеговиков, но раз погода позволяет, вот слепил. Теперь, наверное, он останется здесь до весны. Ну, в феврале уже снег, наверное, начнет таять. Вот такой получился видос. Ставьте лайк, кому понравился. Кому не понравился, ставьте дизлайк. Пишите в комментариях свое мнение, что вы подумаете об этом видосе. С вами был Женек. Всем пока.